Если вы смотрите мой канал, то наверняка знаете, что морковь очень богата антиоксидантами, снижающими давление и помогающими при сахарном диабете. А еще морковь в комбинации с медом по-настоящему творит чудеса в лечении кашля и избавлении организма от мокроты и слизи. Эта комбинация улучшит работу иммунитета, поддержит здоровье сердца и сосудов, снизит уровень плохого холестерина, защитит вас от онкологии, свободных радикалов, омолодит кожу, обогатит организм кальцием, а также поможет в работе ЖКТ и очистит организм от всякой гадости. Записывайте простейший рецепт целебного сиропа, который организм укрепит и быстро вылечит кашель, выведет мокроты из легких и бронхов и избавит вас от слизи. Вам понадобится полкилограмма моркови, 3 столовые ложки меда и немного воды. Для начала необходимо нарезать морковь кружочками и залить чистой водой. Варить овощ нужно на медленном огне, пока он не станет полностью мягким. Затем процеживаем морковь, но жидкость сливаем в емкость, а не в раковину. Мягкие кружочки нужно взбить в блендере до однородной пюреобразной массы, а в жидкость от моркови надо добавить мед и тщательно размешать. Затем выкладываем в сироп морковное пюре, перемешиваем, и наше средство от кашля готово. Хранить его необходимо в прохладном месте и принимать строго по рецепту, несмотря на то, что он очень вкусный и хочется съесть сразу много. На протяжении суток необходимо употребить по 1 столовой ложке 3-4 раза, и уже через пару дней вы почувствуете облегчение в дыхательных органах, кашель начнет уходить и болезнь отступит. Благодаря этому рецепту вы больше не будете неделями страдать от удушающего кашля и мокрот.